Всем привет! Сегодня мы с вами будем вязать ажурный топ с имитацией вточного рукава. И для этого топа буду использовать пряжу Kutnur Ejita. Здесь на 50 грамм 120 метров, 100% египетский мерсеризованный хлопок. И у меня цвет номер 37, вот такой яркий желтый. Также мне понадобилось немного белой пряжи того же производителя. Всего на мой размер ушло 4 мотка желтого цвета и, наверное, грамм 20 белого. Для этой пряжи буду использовать крючок 3 мм, чтобы вязать основное полотно. И также нам понадобится крючок большего размера, в моем случае 4 мм, для того, чтобы набирать начальную косичку из воздушных петель. Если нет крючка побольше, то тогда придется набирать основным крючком, но достаточно рыхло, так как столбики занимают больше места, чем воздушные петли. И нам понадобится также иголка с большим ушком, можно пластиковую, можно вот такую, но лучше вот такого плана, так как нам придется еще пришивать пуговицы. Кстати, о пуговицах, их уйдет 5 штук, я решила сделать 5, они небольшие, диаметром 1,5 сантиметра. В принципе, из основного все, также нам понадобятся ножницы. И теперь немного, что касается параметров. Я вязала на размер S, на обхват груди 80 сантиметров, и ширина моего полотна готового изделия получилась 39 сантиметров. Длина составляет 38 сантиметров. Размер вы можете увеличить на тот, который вам нужен, я об этом расскажу по ходу ролика. Этот ролик будет максимально подробным. Я стараюсь, чтобы новичкам было понятно, ведь когда начинаешь что-то новое, появляется страх неудач. Но любое хобби будет приносить удовольствие, если обучающие материалы понятны и интересны. Для тех, кто хочет заняться новым хобби, но боится, что не получится, на платформе IQ Lab как раз сейчас проходит интересный курс рисования персонажей аниме. На платформе пошаговые уроки, с помощью которых вы научитесь рисовать, даже если никогда не держали в руках карандаш. На курсе вы нарисуете более 25 собственных персонажей, как на этих рисунках, создадите свой первый комикс и выработаете собственный стиль рисования. На платформе более 100 уроков по разным направлениям: рисование, макияж, психология и так далее. Уроки на платформе постоянно пополняются. Она подходит для тех, кто любит саморазвитие, хочет заняться новым хобби или приятно провести время. По промокоду Диана14 вы получите доступ к образовательной платформе на 14 дней за 1 рубль. Переходите по ссылке в описании и забирайте доступ к более чем 100 практическим урокам на 14 дней за 1 рубль. Ну что ж, давайте начнем вязать. Берем пряжу и располагаем ее следующим образом. Дальше крючок 4 мм заводим под нить и проворачиваем. Теперь набираем воздушные петли, захватывая рабочую нить и вытягивая через петлю на крючке. Первая, вторая, третья, и набираю цепочку, равную обхвату груди. То есть этой цепочкой мы прямо измеряем обхват груди, но главное, чтобы количество вот этих петель было кратно 5. Поэтому обязательно считаем. Набрала, и этой цепочкой измеряем обхват груди, стараясь цепочку саму сильно не растягивать. Если хотите, чтобы топ не так сильно облегал, то можно добавить дополнительные сантиметры к этой цепочке из воздушных петель. Но обязательно, чтобы количество было кратно 5. Также, если хотите максимально точно сделать расчет, то можете связать образец, измерить количество столбиков в 10 сантиметрах и далее узнать, сколько нужно на ваш обхват груди. У меня цепочка получилась 80 сантиметров, что совпадает с обхватом груди. А по количеству получилось 130, то есть кратно 5 обязательно. Дальше
Крючок меняем на номер 3, то есть 3 миллиметра. И набираем 3 воздушные петли подъема. Первая, вторая, третья. Дальше будем вязать столбики с одним накидом. Для этого делаю накид, пропускаю 3 воздушные петли и в четвертую провязываю. Первая, вторая, третья и в четвертую заводим крючок. Вытягиваем рабочую нить, на крючке 3 петли, провязываем 2 и еще 2. Опять накид, заводим крючок уже за следующую воздушную петлю, за ее стенку. Вытягиваем рабочую нить, на крючке 3 петли, мы сначала провязываем 2, потом еще 2. И продолжаем. Накид, в следующую воздушную петлю заводим крючок, провязываем 2 петли и еще 2. Продолжаю так до конца ряда. Всего должно получиться 130 столбиков в конце ряда, их лучше пересчитать. Довязываем. И приступаем ко второму ряду. Набираем 3 воздушные петли подъема. Первая, вторая, третья. Дальше вязание поворачиваем, и вначале нам нужно провязать 2 столбика с одним накидом в первый столбик от предыдущего ряда. Для этого делаем накид, заводим крючок за первый столбик, захватывая обе нити, и провязываем столбик с одним накидом. Дальше опять делаем накид и заводим крючок в это же отверстие, за этот же столбик. Провязываем столбик с одним накидом. Дальше делаем накид, и нужно провязать 5 столбиков за 5-й столбик. Для этого отступаем 1, 2, 3, 4 столбик и в 5 заводим крючок. Вытягиваем рабочую нить и провязываем столбик с одним накидом. Дальше сюда же, в это же отверстие, нужно провязать еще 4 столбика с одним накидом. Второй, третий, четвертый, 5 столбик. Теперь опять делаем накид, пропускаем 4 столбика и в 5 начинаем вязать. 1, 2, 3, 4, в 5 завожу крючок за обе стенки и провязываю сюда 5 столбиков с одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Так, продолжаю до конца ряда. 5 накид, пропускаю 4 столбика, в 5 завожу крючок и провязываю 5 столбиков с одним накидом. В конце ряда у нас остается 4 столбика, 1, 2, 3, 4 и воздушные петли. Сейчас нам нужно будет провязать 3 столбика с одним накидом вот сюда, в воздушные петли. Третий столбик. Дальше набираем 3 воздушные петли, поворачиваем, делаем накид, первый столбик пропускаем и второй начинаем провязывать столбик с одним накидом. И так продолжаем по всем столбикам предыдущего ряда провязать по столбику с одним накидом.
Довязываю третий ряд. Далее нужно провязать столбик за воздушные петли. Четвертый ряд вяжется так же, как второй, поэтому набираем 3 воздушные петли подъема. Вязание разворачиваем. И за первый столбик провязываем 2 столбика с одним накидом. Дальше накид, пропускаю 4 столбика. И в пятый начинаю вязать 5 столбиков с одним накидом. Дальше опять пропускаю 4, в пятый вяжу. И в конце ряда за воздушные петли провязываем 3 столбика с одним накидом. То есть все то же самое, что и второй ряд. После чего вяжем пятый ряд, он так же, как и остальные нечетные. Провязала полотно необходимой мне длины. У меня получилось 19 рядов, и в сантиметрах это примерно 19 сантиметров, так же как и количество рядов. Дальше распределим петли на полочку, спинку и на подрезы. Подрезы — это часть, где подмышка находится. И по петлям я распределила вот так. Сейчас будет схема. Дальше хочу рассказать, как же вам определиться, какое количество петель на какие детали. У меня было всего 130 петель. От этого количества я сразу отнимаю на подрезы по 10 петель. 10 на один подрез и 10 на другой подрез, то есть минус 20. Почему по 10 петель? Нужно, чтобы кратно было 5, поэтому или 5, или 10. Я решила отнять 10. После чего у меня остается 110 петель на все, на спинку и на полочке. Это количество я делю на 2. У меня получается 55, но на полочке мне нужно опять будет делить на 2, поэтому 60 петель я отдаю на спинку, и у меня остается 50, чтобы это количество можно было спокойно разделить на 2, и количество все равно осталось кратно 5. Получается, на каждую из полочек у меня остается по 25 петель. Дальше у нас с вами будет вырез, поэтому эти 25 также нужно разделить. Я оставила на вырез 10 петель, тоже кратно 5, и на плечо у меня остается 15 петель, также кратно 5. Здесь все должно быть кратно 5. И перед началом вязания отдельных деталей небольшая ремарка. Здесь получается достаточно глубокий вырез. Если вы хотите, чтобы он был не таким глубоким, то можете провязать дополнительные ряды по части плеча и выреза. То есть вот эти 25 столбиков можете дополнительно провязать несколько рядов и только потом выходить на плечо. Здесь на ваше усмотрение. Я начну сразу деталь плеча вязать. Вы можете сначала провязать несколько рядов, чтобы вырез у вас был не таким глубоким. Дальше лучше расставить маркеры, как это сделала я. И здесь, с учетом того, что у нас, конечно же, количество петель должно быть кратно 5, но для каждой из деталей у нас должно быть кратно 5 плюс 1 петля. И я предлагаю следующим образом сделать. Мы отсчитываем 10 петель и на 11 ставим маркер. И с другой стороны отсчитываем 10, на 11 ставим маркер. А дальше уже отсчитываем 15, на 15 ставим маркер. Отсчитываем 10, на 10 ставим маркер. Отсчитываем 60, также на 60 ставим маркер. Опять 10 ставим маркер, и остается здесь 15. То есть по краям у нас на одну петлю больше. И сейчас нужно остановиться на ряду со столбиками с одним накидом. Следующий ряд у нас будет ажурный. Дальше вот эту нить можно не обрезать, а так ее и оставить. Взять нить от нового мотка. Здесь нам нужно будет сделать планку, поэтому будем вязать этой же нитью. Беру нить от нового мотка, крючок 3 мм и завожу крючок
прямо там, где у нас маркер. Смотрю, чтобы он у меня был посередине вот этого элемента. Набираю 3 воздушные петли подъема. Первая, вторая, третья. Придерживаю нить, кончик, и делаю в этот же столбик еще 2 столбика с одним накидом. При этом вязание повернуто изнаночной стороной. Столбики с изнаночной стороны выглядят вот так. Вот так с лицевой. Сюда же еще один столбик. Набираю накид, пропускаю 4 столбика, в 5-й начинаю вязать 5 столбиков с одним накидом. Опять накид, 4 столбика, пропускаем, в 5-й вяжем. Накид, 4 пропустили. И в 5-й, там, где у нас маркер, сюда заводим крючок, провязываем 3 столбика с одним накидом. Все. Дальше 3 воздушные петли подъема, разворачиваем вязание и вяжем по одному столбику. Первый пропускаем, со второго начинаем вязать. И последний столбик, захватывая воздушные петли подъема. Набираем 3 воздушные петли подъема, поворачиваем вязание. И теперь вяжем ажурный ряд, так же как мы вязали с вами ранее. Я сейчас провяжу нужное мне количество сантиметров и скажу, сколько рядов у меня получилось. Провязала 16 рядов, и в сантиметрах у меня получилось 17, то есть чуть больше, чем количество рядов. Дальше с этой стороны обрезаю нить, оставляю небольшой кончик и вытягиваем. Теперь нам нужно провязать еще 2 детали, это спинка и вторая полочка. Количество рядов будет таким же, как на вот этой детали, то есть 16. Также поворачиваем детали изнаночной стороной к нам, чтобы определить изнаночную сторону. Нить от начала вязания должна быть справа. Заводим крючок прямо там, где у нас маркер располагается, и начинаем набор 3 воздушных петель подъема. Дальше сюда же еще 2 столбика с одним накидом. После чего продолжаем вязать по узору ажурному, и в конце также там же, где маркер, сюда провязываем 3 столбика с одним накидом. Деталь спинки вяжем также 16 рядов от одного маркера до второго маркера. Провязали также 16 рядов, и с этого края оставляем нить достаточно длинную, обрезаем и вытягиваем ее из петли. Она нужна нам будет для того, чтобы сделать плечевой шов. Теперь приступаем к другой полочке. Также изнаночной стороной у нас вязание расположено. Берем нить, пропускаем здесь подрез, и там, где маркер, заводим крючок. Дальше провязываем до следующего маркера. Сначала ажурный ряд. То есть так же, как мы вязали с вами первую полочку, провязываем вторую. Поэтому здесь останавливаться не буду подробно. Мы с вами такую деталь уже провязали. Довязываю до ближайшего маркера. Там, где маркер, вяжу 3 столбика с одним накидом. Дальше получится вот такая же деталь, тоже 16 рядов. Завершила вязание детали, и таким образом полочки и спинка у нас завершены. Здесь также вытягиваю нить из петли, оставляю длинный конец для того, чтобы сейчас сделать плечевой шов. Перед нами изнаночная сторона, и нам нужно сложить детали лицом к лицу. Вот таким образом. Сделаем плечевой шов. Завожу крючок за дальнюю стенку столбика, а на противоположной стороне захватываю воздушную петлю за ближайшую стенку.
После чего вытягиваю рабочую нить. И дальше продолжаем также. Захватываем дальнюю стенку, захватываем ближайшую стенку и вытягиваем рабочую нить через все петли. Дальняя стенка, ближайшая стенка и вытягиваем крючок из всех петель. Продолжаю, пока деталь полочки не закончится. При этом старайтесь сильно не затягивать, чтобы полотно не сужалось, а было свободным. Завершила, нить вытягиваем теперь из петли. И с другой деталью поступаем также. У нас здесь оставалась нить от спинки. Берем детали, складываем их лицом к лицу и делаем все то же самое. Дальше свяжем планку. Для этого поворачиваем изделие к нам лицевой стороной. И мы оставляли нить, поэтому этой нитью сейчас и будем вязать планку. Дальше набираем 2 воздушные петли подъема, делаем накид, поворачиваем вязание вот таким образом, чтобы у нас провязывалась планка. Набрали накид и заводим крючок за нити ближайшего столбика. Дальше у нас 3 петли на крючке, и мы их сразу все провязываем. Будем вязать полустолбики с накидом. Опять накид, заводим крючок между 2 рядов, вытягиваем нить и провязываем сразу 3 петли. Накид, заводим крючок за воздушные петли, провязываем полустолбик с накидом. Опять накид, заводим крючок между 2 рядов и провязываем полустолбик с накидом. Накид, заводим крючок за нити столбика, дальше между 2 рядов, за воздушные петли, между 2 рядов. И так продолжаю вниз до конца. Довязала. И если у вас полотно здесь получается стянутым, то там, где воздушные петли, можете провязывать по 2 столбика. Набираю 2 воздушные петли подъема, вязание поворачиваю. И теперь, захватывая обе стенки, продолжаю вязать полустолбики с накидом. Довязываю второй ряд, последний столбик. И там, где воздушные петли, столбик мы не провязываем. Набираем 2 воздушные петли подъема и разворачиваем вязание. Начинаем вязать с первого столбика. Теперь вяжу, пока полотно у меня не будет 3,5 сантиметра. И лучше, чтобы количество рядов было нечетным. Дальше сделаем планку с другой стороны. И здесь вязать начнем снизу вверх наоборот. Берем нить и прикрепляем. Набираем 2 воздушные петли подъема. Дальше делаем накид, заводим крючок за воздушные петли, провязываем полустолбик с накидом. Накид, провязываем между рядов. Теперь за нити столбика между 2 рядов. Все то же самое, что делали по этой стороне. И так нужно провязать 2 ряда. В 3-м ряду будем делать отверстия для пуговиц. Теперь сделаем отверстия для пуговиц. Они у меня будут маленькие, их будет 5 штук. Как рассчитать, где будет располагаться отверстие? У меня 36 столбиков. На каждую из пуговиц приходится у меня по 2 столбика. То есть совсем маленькие будет отверстия. Поэтому я 5 умножаю на 2. Мои 5 пуговиц на 2 столбика получается 10. От 36 отнимаю 10, остается 26. 26 нужно разделить на количество пуговиц плюс 1, то есть в моем случае на 6. Нацело не делится, получается 4 и 2 столбика остается, поэтому в начале и в конце я провяжу по 5 столбиков. А между другими пуговицами будет по 4 столбика. То есть смотрите, как действуем. Набираем 2 воздушные петли подъема, разворачиваю вязание. Провязываю 5 столбиков.
5. Набираю 2 воздушные петли, пропускаю 2 столбика и в третий вяжу. Провязываю 4 столбика. Первый, второй, четвертый, 2 воздушные петли, пропускаю 2 столбика, в третий вяжу. И опять провязываю 4 столбика. Опять 2 воздушные петли, при этом набираю их достаточно рыхло. 2 пропускаю, в третий начинаю вязать. И опять 4 столбика. Повторяю. А в конце остается 5 столбиков. Вяжу до воздушных петель 5 столбиков. Захватывая воздушные петли, провязываю по 2 столбика за воздушные петли. И так продолжаю до конца ряда. Довязываю этот ряд и провязываю еще один. Он вяжется как второй ряд. Дальше приступаем к рукаву, и мы будем делать имитацию вточного рукава, для того, чтобы он лучше сидел по руке. Вязать мы начнем от плеча, и здесь нужно расставить маркеры. Поворачиваем вязание плечевым швом к нам. Это у нас лицевая сторона. Отступаем первый ряд от шва, второй, третий, и на четвертом за столбик ставлю маркер. С другой стороны отступаю. Первый ряд, второй, третий, четвертый, и внизу четвертого ряда ставлю маркер. Получается, от плечевого шва отступаю примерно по 3 сантиметра с каждой стороны. И между этих двух маркеров у нас должно уместиться 3 воздушные петли подъема и 15 столбиков с одним накидом. Приступаем к первому ряду. Даже если у вас другое количество рядов, я рекомендую начать с такого же ряда. У вас просто будет больше рядов, но логика будет одна и та же. Заводим крючок за столбик и набираем 3 воздушные петли подъема. Дальше накид. И будем вязать сейчас столбики с одним накидом. Провязывая между двух рядов столбик. Получается первый. Дальше, где воздушные петли, второй столбик. Между двух рядов. Это уже третий. Четвертый за нити. Пятый между. И шестой за воздушные петли. Седьмой столбик провязываю там, где у нас шов. Теперь по этой части будем. Продолжаю считать. Также один столбик, где шов. Получается уже 8. После чего вяжу по столбикам. Здесь захватываю нити столбика. 9 между рядами. 10 за воздушные петли 11 столбик. Между рядами 12. 13 за петли. 14 между рядами. И 15 за воздушные петли. Первый ряд
мы с вами, получается, завершаем. Снимаю маркер. Дальше нам нужно прикрепить этот ряд к основному полотну. Здесь смотрим. Вот у нас следующий ряд. Заводим крючок между рядами. Ряд из столбиков с одним накидом и ажурный ряд, между ними заводим крючок. И делаем соединительный столбик. Для этого вытягиваем рабочую нить и проходим через петлю на крючке. Прикрепили. Дальше набираем 3 воздушные петли подъема и эту же цепочку прикрепляем между следующих рядов. Вот у нас ажурный ряд и заводим крючок между ажурным рядом и столбиками с одним накидом. Опять делаем соединительный столбик. Дальше мы будем вязать в другую сторону, то есть поворачиваем вязание. И чтобы полотно у нас постепенно увеличивалось, мы будем делать прибавки в начале и в конце ряда, но только в ажурных рядах. Сейчас у нас будет ажурный ряд, поэтому делаю накид. И вот у нас соединительный столбик от предыдущего ряда. Не столбик с одним накидом, а соединительный. Сюда провязываем 2 столбика с одним накидом. Дальше, немного не по узору, делаю накид, пропускаю 2 столбика и в третий провязываю 5 столбиков с одним накидом. Дальше по узору. 4 пропускаю, в 5 провязываем 5 столбиков с одним накидом. И опять делаю накид, 4 столбика пропускаю, в 5 провязываю 5 столбиков с одним накидом. В конце ряда у нас должно остаться 2 столбика и воздушные петли подъема. А мы сейчас провяжем 3 столбика с одним накидом там, где стоит маркер. То есть откуда у нас выходили воздушные петли. После чего маркер снимаем. Теперь нам нужно ряд закрепить опять по основному полотну. Это у нас спинка. Смотрю, у меня столбики выходят от одного ряда. Я вот так поворачиваю вязание. И значит, мне нужно прикрепить между рядов из столбиков с одним накидом и ажурным рядом. Заводим крючок между рядов и делаем соединительный столбик. Набираю 3 воздушные петли подъема и также делаю соединительный столбик между следующих 2 рядов. Вязание поворачиваем на лицевую сторону уже. Здесь делаю накид, находим первый из 3 столбиков, вот они у нас, ниже располагаются, и провязываю в каждый из столбиков предыдущего ряда по одному столбику с одним накидом. Всего их здесь должно получиться 20. В каждом ажурном ряду, получается, мы будем прибавлять по 5 столбиков и так увеличим наши ажурные элементы. А в рядах со столбиками с одним накидом мы прибавок никаких делать не будем. У нас здесь в конце 2 столбика с одним накидом. Это наша прибавка, которая была в самом начале. По ним также провязываю. Первый столбик здесь немного сложнее подхватить, но все же. Все, провязали этот ряд, и нам опять нужно его прикрепить. Вот у нас ряд из столбиков с одним накидом, и мы заводим крючок между 2 рядов соединительным столбиком. Набираем 3 воздушные петли подъема и их тоже закрепляем между следующими 2 рядами соединительным столбиком. После чего поворачиваем вязание
И здесь опять вначале нужно сделать прибавку. Делаю накид и находим соединительный столбик. Вот у нас последний провязанный столбик с накидом. И далее идет соединительный. Сюда провязываю 2 столбика с одним накидом. Дальше делаю накид, пропускаю 2 столбика и в третий начинаю провязывать 5 столбиков с одним накидом. Так у нас будет в каждом ажурном ряду. После чего вяжем по узору до конца ряда, то есть пропускаем 4 столбика и в 5 вяжем 5 столбиков с одним накидом. Довязала. Вот он у нас ряд, изнаночная сторона, то есть по изнанке мы вяжем. Дальше в конце ряда у нас остается 2 столбика с одним накидом и здесь в конце воздушные петли. Делаем накид и там, где воздушные петли, заводим крючок, получается, в эту арку и вяжем 3 столбика с одним накидом. После чего поворачиваю вязание так, чтобы смотреть, куда мне прикрепить наш ряд. Смотрим, вот у нас ряд из столбиков с одним накидом, поэтому мы между вот этих 2 рядов делаем соединительный столбик. Дальше 3 воздушные петли подъема и присоединяем после ажурного ряда также между 2 рядов. Поворачиваю вязание уже на лицевую сторону, делаю накид и начиная с первого столбика, вот у нас 3 столбика вершина, начинаю провязывать по одному столбику с одним накидом. В этом ряду уже должно получиться 25 столбиков. Довязываю ряд, последние 2 столбика. Обязательно пересчитываем там, где у нас столбики с одним накидом, чтобы нигде ничего не потерялось. И вот такой рукав у нас уже получается. В процессе вязания примеряйте, смотрите, чтобы у вас рукав хорошо сидел по руке. Если ширина полотна недостаточная, то можете делать прибавки и в рядах со столбиками с одним накидом. Но тоже прибавляйте с одной стороны 2 столбика тогда, а с другой стороны 3, для того, чтобы у нас рисунок везде совпадал. Опять прикрепляю между 2 рядами. Три воздушные петли подъема и прикрепляю также между следующими 2 рядами. Поворачиваю на изнаночную сторону и начинаю с 2 столбиков в соединительный столбик предыдущего ряда, 2 столбика с накидом. Дальше 5 столбиков в третий столбик. И по узору максимально до конца ряда, то есть пропуская 4 и провязывая в 5 столбик 5 столбиков с одним накидом. В конце ряда опять остается 2 столбика с одним накидом, и мы делаем накид, провязываем 3 столбика в арку между воздушными петлями подъема и столбиком. Прикрепляем ряд соединительным столбиком. 3 воздушные петли подъема и опять соединительный столбик между следующими 2 рядами. По такой логике вяжу, пока не дойду до самого низа. То есть пока все вот эти ряды не захвачу. Вот так будет получаться. Дальше я покажу, как уже переходить на подрез. То есть мы только по вот этим рядам вяжем, подрез не трогаем. И завершая рукав, провязала ряд из столбиков с одним накидом, закрепила за нити между 2 столбиков. Теперь набираю 3 воздушные петли подъема, присоединяю там, где у нас выходит 3 столбика с одним накидом. После чего вязание поворачиваю
и вяжу другую сторону по нашей схеме. Дошла до конца ажурного ряда и опять закрепляю. 3 воздушные петли и опять заводим крючок, где у нас выходит 3 столбика. Поворачиваем и вяжем столбики с одним накидом. Теперь прикрепляю наш ряд за первый столбик от подреза. Дальше 3 воздушные петли подъема, за ней поворачиваем. Теперь мы будем с вами вязать в круговую нашим узором. Делаю накид и провязываю сюда же, откуда у нас выходят воздушные петли, 2 столбика с одним накидом. Накид, пропускаю 4 столбика, в 5 вяжу. Здесь уже прибавлений никаких не делаем, просто по узору вяжем. Довязываем до этого края. Провязала. Теперь за последний столбик делаю накид, пропускаю 5 столбиков от подреза. Внизу вот 1, 2, 3, 4 и в 5 вяжу. Здесь мы с вами будем вязать поворотными рядами, так как у нас узор вяжется поворотными рядами. И в конце 4 столбика я довязываю еще 2 вот сюда, в самое начало. То есть у нас последний раппорт узора разделен в начале и в конце мы провязываем. Соединяю за воздушные петли. 3 воздушные петли подъема, поворачиваю. И теперь вяжу столбиками с одним накидом. Теперь провязала ряд столбиков с одним накидом. Дальше делаем в конце соединительный столбик, но присоединяем уже нить белого цвета. И если хотите рукав длиннее, то вяжите сейчас тогда ряды по кругу. Находим 3-ю воздушную петлю и делаем соединительный столбик уже белой нитью. После чего 3 воздушные петли подъема, поворачиваем вязание, будем вязать по изнаночной стороне. И теперь там, где у нас воздушные петли, провязываю в эту арку, получается 2 столбика с одним накидом. Дальше пропускаю 4 столбика, в 5 провязываю 5 столбиков с одним накидом. Это обычный ажурный ряд, который мы вязали с вами ранее, поэтому здесь ничего нового нет, только цвет поменялся. В конце довязала 2 столбика и делаю соединительный. Дальше надо закрепить все нити на изнаночной стороне. Дальше обработаем весь периметр изделия таким же ажурным рядом. И начнем мы с нижнего края планки, там, где у нас отверстия для пуговиц располагаются. Берем пряжу белого цвета или также основного цвета, который вы использовали. Завожу крючок за воздушную петлю, набираю 3 воздушные петли и сюда же провязываю 2 столбика с одним накидом. После чего пропускаю опять 4 столбика и в 5 провязываем 5 столбиков с одним накидом. Так продолжаем до вот этой нити.
Провязала. У меня здесь остается 2 столбика. И следующий такой элемент мы провяжем, пропустив 2 столбика. Дальше пропускаем первый ряд, между рядами промежуток пропускаем и за третий ряд захватываем петли. Дальше пропускаем ряд между рядами, ряд между рядами и за следующий ряд провязываем. Дальше пропускаем воздушную петлю и 3 столбика. В сумме получается 4. И вяжем опять за 5. Первый, второй, третий, четвертый, пятый. Если у нас попадаются столбики, то здесь также считаем 4, отсчитываем, за 5 вяжем. 1, 2, 3, 4, за 5 вяжу. Когда переходим на ту часть, где у нас нет уже столбиков, а ряды, здесь вяжем таким образом. Пропускаем 2 ряда и за третий провязываем. То есть пропускаю ажурный ряд, пропускаю ряд из столбиков с одним накидом и за петли следующего третьего ряда начинаю провязывать. Дальше вяжем так. Пропускаем один ряд, второй, и между третьим и вторым рядом заводим крючок. Дальше пропускаем 2 ряда и за третий вяжем. И так чередуем. После чего вяжем между вторым и третьим рядом. После чего пропускаем 2 ряда и вяжем за третий. Дальше между вторым и третьим рядом. После чего по спинке пропускаем 1 столбик и за второй вяжем. Продолжаем вязать по спинке, спускаемся по пройме и довязываем до нити от планки внизу. Дальше поворачиваем, и нам нужно обработать низ изделия. Дальше пропускаем 2 ряда и за третий вяжу. Пропускаем ряд, пропускаем еще 2 столбика и за третий начинаем вязать. Дальше пропускаем 4 столбика и за 5 вяжем так по всему низу полотна. Дальше будем пришивать пуговицы. У меня вот такие маленькие. И где же пришиваем пуговицы? Находим третий ряд. Первый, второй, третий. И вспоминаем, сколько мы в третьем ряду провязывали столбиков до отверстия. У меня вначале было 5, значит пуговица будет между 6 и 7. Дальше я провязывала 4 столбика, поэтому отсчитываю 1, 2, 3, 4, и пуговица будет между 5 и 6 столбиком. Дальше опять провязала 4 столбика по другой планке, отсчитываю, и опять между 5 и 6 будет пришита пуговица. Так расставляю все маркеры. Дальше берем нить желтого цвета и начинаем пришивать, как в принципе всегда пришиваются пуговицы. Я буду использовать одну нить, то есть начну снизу, пришью первую пуговицу, дальше закреплю, сделаю узелок, пройду иголкой по столбикам и выйду ко второму месту, где нужно пришивать пуговицу. Также опять ее пришью, сделаю узелок в конце, чтобы не тянуло, и дойду до следующего места пришивания пуговицы. Получается, пришила пуговицу, и теперь на изнаночной стороне делаю узел. Прохожусь по столбикам с изнаночной стороны и вывожу иголку уже на лицевую сторону.
И дальше пришиваю пуговицу, после чего опять закреплю нить и спрячу в полотне. А на этом сегодня все. Вот такой топ у нас с вами получился. Если ролик понравился, то не забывайте ставить палец вверх, подписываться на канал. И до скорых встреч!